Благодарю Тебя, мой Бог, за очи, которыми я вижу мир, что создал Ты. Я знаю тех, кому ни дня, ни ночи, а солнце — лишь источник теплоты. Я знаю тех, кому великой тайной останется познание о дне, о красках, о цветах необычайных. Благодарю Тебя за все, что дал Ты мне. Благодарю Тебя, мой Бог, за руки, ведь я могу держать в них хлеб с водой, слезу смахнуть в печальный час разлуки и труд совершать здесь временной земной. Я знаю тех, кто ложечкой кормленный из рук чужих слезу в очах скрывал, и горький вопль, глубокий, затаенный, меня своей болью поражал. Благодарю Тебя, мой Бог, за ноги, пройдя какими многие пути. Я тех встречала в жизненной дороге, кому и шаг остался, как мечты. Кого всю судьбу постели пригвожденный, кто мог понять того глубокую печаль, чей стон тоски неразделенный ни раз, ни два тревожил небо даль. За голос, за слух благодарю. Я знаю тех, кому весь мир немой, и боль, и радость в искренней немую, в чьих глазах лагаются с мольбой. Благодарю Тебя, мой Бог, за хлеб насущный, который мы имеем на столе. Ведь было время, людям день грядущий нес смерть и голод на земле. Когда за крошку хлеба отдавали и слитки золотые не щадя, и много раз кусочек хлеба разделяли, о хлебе то мечтая и твердя. Благодарю Тебя, мой Бог, за мир над нами и над землей какой, и над землей покой и тишину. Ведь было время, горькими слезами оплакивали горе и войну. За всех друзей Тебя благодарю я, и за тепло, и за искренность души. Ведь с ними радостно иду я в весенних грозах, в утренней тиши. Благодарю Тебя, мой Бог, за маму, за нежность руки, теплоты, слова, глаза родные с добрыми устами, за то, что мама есть, и еще она жива. Я знаю бедных сирот горемычных, всех их судьба тревожна и горька, и лишена тех радостей привычных, что дарит всем нам мамина рука. Я знаю, Тебе, мой Бог, бывает так горько очень в случаях таких, когда ценить мы часто забываем, что есть у нас, но нету у других. За хлеб насущный, руки, очи, маму, за небо, мира, чувство теплоты. Ты научи нас слабыми устами Тебе благодарение нести. Ты научи хвалить Тебя сердечно за все, что дал Ты, и за что Ты не давал, за то, что вмиг какой-то вдруг навеки все пропадет, исчезнет навсегда. Ты научи воздать благодарение, когда ослабнут руки от труда, ослабнут ноги, горькие мучения отнимут тело, может, навсегда. Хочу хвалить Тебя нелицемерно. Хочу не стоп, когда не станет хлеба на столе, исчезнет голос, и тогда безмерно пусть буду славить в искренней хвале. Когда не станет мира над землею, лишусь друзей и искренности их. Ты научи за все перед Тобою сложить хвалу у ног Господь Твоих. И если руки мамины родные уже мне не подарят теплоты, глаза угаснут, добрые, живые, ты дай понять, Господь, что так позволил Ты. За свет очей моих благодарю я, что вижу мир и все Твои дары. От всей души Тебя хвалить хочу я за все, что Ты мне дал и в жизни подарил. Аминь.